Подарили папе на юбилей кухню. Вот уже несколько лет отец строит свой собственный дом, и, конечно, не хватало самого главного, недостающего элемента сердца дома– это кухня. Мы выбрали конструктив, подобрали цвета, постарались сделать кухню максимально удобной именно для него. Только посмотрите, какой он счастливый. Сам провел обзор нам по своей современной новой кухне. Осталось только разобраться с бытовой техникой. Но мы, конечно, очень рады, что папа счастлив и будет приглашать нас на чай на свою новую кухню. Будем помогать и заботиться о своих родителях.